То, что в последнее время происходило в Украине, отразилось, наверное, на каждом украинце и в кинематографе произошли изменения в том числе. Я буду судить даже по нашему кинотеатру. Мы делали все возможное для того, чтобы вот этих документальных фильмов, которые были сняты об этих событиях, попали на экран нашего кинотеатра, нашего города. Мы все сегодня должны понимать, что рядом идет война, что погибают лучшие сыновья нашей страны. И с этой целью мы вместе с нашим военкоматом провели четыре киноурока мужества, где были участники этих событий. Я думаю, он всегда был этот спрос на документальное кино, даже советское кино, я его прекрасно помню, мы любили очень документальное кино, но сегодня это совершенно другое кино, потому что мы сегодняшнем сегодняшним кино отражаем наши реалии, наши события, наши отношения к тому, что сегодня происходит. Про Антона Жатько. Скоро он презентует свой новый фильм. Чебачел вы уже его? Антон был уже нас, и мы договорились, что мы делаем премьеру его нового фильма в нашем кинотеатре. Я очень рада за Антона, я была уверена и говорила об этом уже несколько лет назад, что Антон Житько – это гордость запорожского края нашего будущего. Оно так и получилось. Те фильмы, которые он уже снял и те фильмы, которые снимет, я думаю, что это действительно ну, душевная потребность сегодня людей вот в таких фильмах, и он это чувствует. Он на этой волне, он как бы держит руку на пульсе времени, очень любит своего зрителя, очень любит свою Украину, очень любит наш Запорожский край, и это все отражается в его фильмах. И я очень рада, что скоро Запорожский зритель познакомится с его новой работой. Повертаемся в студию. Я трошки шокований. Я свій фільм знімав в року и ніяк не можу домонтуваць на 40 хвилин, а вот за 7 днів фільми великі. У нас в гостях Антон Жадько. У нас в Антон Жадько, наш запорожский режиссер. Я його знаю очень давно уже. Он фаворит нашей запорожской синерамы. Каждый год его фильмы, да? Каждый же год побеждают. Ну, три года подряд было дело. Ну, по-моему, это немало. И сегодня он... Ну, не сьогодні прем'єра, но нам он презентує тизер своего фильма Козак та смерть. І прежде чем перейти к обсуждению, давайте посмотрим. Давайте подивимося, щоб знати про що ми говоримо да. взагалі. Згадалась мені одна історія з побратимом. Козаком сорокою? Сорокою? Та невже ви не чули про козака Максима Сорок? А про те, як він з лихом мав справу. То, може, й про історію Корчмі не знаєте? Не знаємо. А про те, як дівчат рятував? Не чули? А! Та кажемо, що не чули, а про мерців, що постали стос. Чуїсінько. Певно, не чули й про те, як він із самою смертю зустрівся. То може вже розкажете нам? Ну, тоді слухайте. Тільки ж дивіться мені, не перебивайте. Сталося це не так давно. Якусь молитву, саме час помолитися. Отже, Антон Жадько, у нас в гостях український режисер. От, а можеш якось, да, давай візьмемо... В сенсі можна вивезти на плазму, там то ж саме. А, о, да. ні, ні, диви, так глянь, воно ж красиво, типу в онлайні, от, все, все видно. от, от. Брошу така витати. шикарна, ну це прям рекламний проспект, я б uh -huh. сказав, от зроблено так, знаєш, що називається з душею. Мені приємно було так погортати це все, подивитися. І особливо тут, от, Саша, акцентую увагу. Я зачитаю просто: от, автор сценарію та режисер Антон Жадько, оператор Антон Жадько, монтаж Антон Жадько, комп'ютерна графіка та? Антон Жадько. Тільки музику написав і one, трюків. Є, є поняття: One man band. Да? <laughs> да. Ну что, Антон, рассказывай. Теперь да, давай. Перейдем безпосередньо. как возникла идея? Почему именно об этом фильм? Как снималась? Кто а актер? как снималось? Давай параллельно. Да, вот, параллельно можем выводить Антон сделал, сделал, для нас слайд-шоу. Там есть фотографии со съемок. Дим, выводьте, а мы будем говорить. Рассказывай. Идея появилась не так уж и давно собственно говоря это этот фильм это логичное продолжение казахских байк казахских байках я думаю вы уже слышали что хотелось сделать хочется мне все время хочется сделать свой вклад в нашу борьбу за независимость за правду за справедливость и поскольку я режиссер наверное самым логичным способом донести это создать новый фильм и сделать это не так, как делают наши отечественные кинематографисты, которые снимают очень задорого. И снимают, съемки бывают, ну, скажем так, затягиваются на несколько лет. Непонятно, будет снят фильм, доведен до ума или нет. Снимается за сумасшедшие миллионы гривен, миллионы долларов. Вот. Хочется снимать здесь и сейчас, буквально за неделю. Пусть это будет что-то скромненькое, но зато с любовью к зрителю. Зато я всегда стараюсь руководствоваться российским интересом. Зритель всегда прав. А знаете, сейчас просто очень много режиссеров злоупотребляют ну, так называемыми авторскими фильмами. То есть, когда снимают фильм по принципу, вот я режиссер, я так вижу, мне виднее, что зритель... Я художник, зритель, я так вижу. Я художник, все. Да, мы так тоже отмазываемся. Это же громадское. Давайте через 20 минут начнем эфир. Ну, то есть, вы понимаете, о чем идет речь. И мне это... Неприемлема такая позиция? Нет. Я создаю фильмы специально в жанре наиболее востребованном. Есть такая статистика, которая посчитывала, какие жанры наиболее окупаются в украинском кинематографе И было точно выведено, что это комедия и фэнтези. Собственно, фильм, ну, все вы знаете фильм, к примеру, Трубач. Вот было много очень денег потрачено, но опять же снят он в жанре мюзикл. Последние два места в рейтинге, так скажем, антипопулярности востребованных жанров занимает именно мюзикл и именно вестерн. То есть люди руководствуются какими-то своими очень старыми Я, короче, уже старомодный но вообще. Ну, это у нас самое последнее место. Ну, в Америке. Да, скажу но снимается слова, же митикал. для отечественного зрителя. И вот, знаете, руководствоваться ну, своими соображениями, что вот, когда-то в 80-х годах была популярна Мэри Поппинс, мы ее любили. Но это не означает то, что сейчас популярна, да. что наши зрители, молодежь, что она такое же тоже будет смотреть с удовольствием. Я стараюсь делать отталкиваться от, от того, что популярно и востребовано сейчас. А что актеры, как и прежде, тюзовские? Вы знаете, по сравнению с казахскими байками, здесь уже гораздо больше актеров, и здесь не только тюз присутствует, но уже и театр Магара, угу. вот Олег Григорьев, это уже тоже другой театр, а также очень много людей, энтузиастов, которые не являются. Профессиональными актерами вообще не актеры, но, вот, например, главный герой, я думаю, он замечательный, он не актер, это настоящий наш запорожский казак. И я должен сказать, что он действительно идейный человек, как и все в люди, которые задействованы в данном фильме. И, например, в отличие от фильма уже скандально нашумевшего Максима Асы, ага. значит, оказалось, что главный герой, который исполняет главную роль, он приверженец так называемых ДНР и ЛНР, и для меня вопрос, каким образом можно, ну, скажем так, снимать главного героя, да, для для Украины, когда он не соответствует основным основным Понятно. идеологическим да. пунктам. Мои казаки здесь, они вот. Были ребята, Багато которые... Багато знаемых обычай да? Да, да, да. Некоторые из них вообще в АТО участвовали. А, я про них полк, говорю. У вас был Максим Остапенко недавно, mm -hmm. и вот он тоже рассказывал в подробностях об этом. То есть я считаю, что кино — это честный вид искусства, и если ты заявляешь о том, что главный герой, а, значит, он любит Украину, он поддерживает ее, и он претендует на статус будущего героя, с которого нужно брать пример... То він ніяк не должен в обычной жизни, преследовать другие цели, симпатизировать чему чомусь другому. А скажи, а як вдається, що от ми до, до, до ефіру, я от чому не люблю до прямого ефіру про це говорити, тому що питання доводиться дублювати, Про гроші ми говорили, як вдається шукати. І теорію, що це у нас сьогодні, знаєш, така кіночастина ефіру буде якраз присвячена краудфандингу, тому що теж ж сам свої гроші шукав. Так, да, звісно. Дело в тому, що до того, як приступать к этого фильма, да, в общем і во цього фільму, казацьких баек, никто, собственно говоря, не выступил в плане финансовой поддержки. Поэтому все снималось за свои деньги. В данном случае просто мне посоветовали открыть карточку в приватбанке. И я в соцсетях разрекламировал, говорю, что вот сейчас снимается этот фильм. Вы знаете, даже мне посоветовали об этом люди, которых я совершенно не знаю. Они посмотрели на ютубе «Казахские байки» и сказали, что мы очень хотим поддержать всем, чем сможем, имеется в виду деньгами хотим поддержать этот следующий ваш проект. Они даже не знали, что именно я буду снимать, но им настолько понравился этот материал, что уже сейчас готовы, по честное слово, вот так вот поддержать. И было собрано 20 тысяч гривен. За 20 тысяч гривен можно и реально снять полнометражное художественное кино. А в... за какое время собрано было это? Несколько месяцев. Ну, знаете, бывает так, что в один день придет, допустим, 20-30 гривен, а следующие 500-600 Сами съемки как проходили? Как долго и что было самое сложное? И дней, локации, хортица? Да, вот примечательное, хортится, одно да. из примечательных таких особенностей съемок заключалось в том, что все было снято на нашей родной хортице, съемочных дней было семь. Просто другой вопрос, что эти семь дней, они были немножко разбросаны по двум месяцам, это август-сентябрь. А вообще, все, знаете, вот, наверное, в сцене с обнаженкой были некоторые казусы. Мы снимали на нудистском пляже. вот, У и нас есть нудистский с... пляж? На Хортице. Это я расскажу, да. Не надо. Вот, и там легкий такой конфликт получился с местными любителями покупаться, с нудистами. Ну, в общем, им не понравилось то, что мы заняли их территорию и попросили их вежливо полчаса подождать, пока мы доснимаем. Ну, им очень, конечно, <с хотелось <с обнажиться поскорее, но все-таки мы нашли консенсус. Бэкстейдж снимал? Да. Бэкстейдж завжди набрать больше переглядов. Не, не надо, не надо, давайте не будем их смотреть, пожалуйста. Вообще было очень, конечно, приятно. Все семь дней они были очень запоминающимися. Каждый съемочный день для нас был как праздник. И очень приятно было, что все поддерживали эту инициативу, что под палящим солнцем снимались, снимались, несмотря на то, что был у них рабочий день, участвовали, сейчас, например, казаки и так далее, и так далее. И, в общем-то, мы сделали, мы выжили максимум, который можно сделать на энтузиазме, плюс 20 тысяч ливень. Но, опять же, знаете, вот есть такое мнение, которое озвучил Филипп, Филипп, Филипп Ильенко, глава Адышкино Украинского. Он сказал, что невозможно сейчас снять производственным путем, так чтобы все задействованные люди получали зарплату достойную. Невозможно снять фильм полнометражный, если не обладаешь бюджетом в минимум 600 тысяч долларов. Я снял фильм по нынешнему курсу меньше чем за 1000 долларов. У меня есть конкретное понимание, каким образом можно снимать полнометражное. Хороша нас, коли фіма. дають там такі бюджети, то це зразу ж там ага, там пропить 200 тисяч там знаєш на на рекламу. Давайте ще 600 сот вгати, мана що ж знімати, А та ні, нема на що, якісь маленькі бюджети. У нас это очень страшно біда. Знаєте, от дуже багато... пропить чи на рекламу? Uh, на Уголовное большинство сейчас жалуются, скажем так, на государство, на то, что отсутствие, на отсутствие финансирования. Это действительно так. Но никто почему-то не думает, что здесь есть вина самих режиссеров, и, которые не хотят снимать фильмы, они а хотят зарабатывать Профессия режиссера. Плюс, конечно, виноваты в некоторой степени и сами зрители, которые поощряют тот ну, низкосортный продукт, который сейчас производится. Антон, какова буде судьба цього фільму, точніше, твої плани на нього? Коли ми прийдемо на Где презентацію за твоїм запрошенням? А в прокаті? Коли ми розіграємо ты. квитки в ефірі громадського телебачення uh, Запоріжжя? Ви знаєте, презентація може статися буквально в найближчі дні. Єдиний питання в великому залі кінотеатру Довжанка. Кстати, поспользуюся случаєм і поблагодарю нашу замечательную Людмилу Зеленюк. Думаю, Один з не багатьох, та... хто і сьогодні буде благодарить якраз. Да, я думаю, что Запорожью и Запорожской области, в общем-то, очень повезло с тем, что у нас есть такой человек, который постоянно поддерживает наше украинское кино всеми способами, даже себе в ущерб, в ущерб самому ну, кинотеатру. У тебя с кинотеатром Давженко вообще уже длительная история. Да, поэтому в общем-то логично предположить, что с, презентация будет там. Я думаю, у нас получится сделать не просто презентацию, а настоящий праздник. Ты, ты еще праздник. говорил, что будешь показывать для бойцов АТО фильм. Да, есть такое в планах. Но опять же, кого мы ждем? Мы ждем, я хочу пригласить на презентацию тех людей, которые помогут дальнейшему продвижению моего фильма. И помогут решить вопрос, как, как быть дальше. То есть, одно дело фильм, ну, знаете, не проблема показать этот фильм, распространить и так далее, и так далее. Но вопрос же идет немножко дальше. Я хочу снимать дальше. И еще, и планку качества постепенно поднимать все выше и выше. Мы будем перед важна... эфиром, я подумал, у нас, выбор снова перебоем, у на сегодня миссия перебивать. Показываем то клипы, то еще что Что нам не показывать перед эфиром? Вот трейлеры, например. Конечно. Да? Конечно. Все, забираем, будем показывать. Тем более в фильмов я знаю, скоро Альманах еще выйдет, еще будет очень много трейлеров, yeah. вот. Поэтому я хочу пригласить на эту презентацию тех людей из Киева, которые могут не словом а делом финансово поддержать дальнейшие продукты, потому что у меня уже есть конкретные задумки на счет съемок уже этим летом новых полнометражных фильмов, но их за 20 тысяч гривен уже не получится снять. No, yes. Но опять же, следующий бюджет он будет намного более скромным, чем тот, который среднестатистический У нас у наших кінематографістів. Антоне, дуже дякуємо, що знайшов час. Вибач, що так ну, не про все поговорили, про що хотіли, але ти не останній раз у нас, а ще прийдеш квитки, будемо розігрувати на твої презентації. Сподіваюся. тобі тому... тебе. Запросив, призиваємо. картки. на прем'єру фільму. Коли Залишиш там комусь свій номер картки, ми теж це виставимо якось на сайті, що в такий спосіб запорізькі кінорежисери збирають бюджети на фільми. Я думаю, що це треба робити. А, спасибо тебе большое. А сейчас давайте мы посмотрим а, опрос запорожцев. Что? Он не га га, га что? А? Да слушай, мы верстка что, уже колотиковой вёрф. Что они там что они хотят? Включите, пожалуйста, что-нибудь. Я хотела бы, чтобы сейчас это был опрос запорожцев по поводу украинского кинематографа. От Антон, дякую ему. Вам спасибо, за что -то дякую большое. Большое спасибо. Ви дивитесь українське кіно? А, українське кіно дивлюся. Я думаю, що перспективи розвитку українського кіно будуть тільки е, позитивними, тому що розвивається український театр, є вистави, є українські книжки, за якими можна зняти фільми. Но Я думаю, подача, що це все буде всього. розвиватися. Ні. Не дивлюсь, я не я не вважаю український кінематограф цікавим. Ну руки йдуть звичайно, і кінематограф розвивається в усіх галузях, усіх країнах. І тому я думаю, через деякий час український кінематограф трошки підніме свій рівень. Звичайно, це не Голівуд, але э, надія є. А, конечно, смотрю, да. Какой фільм вы смотрели? Війсьмо фільм і поводи. Да. Поводырь, да, по а, вот. перспектива развития украинского кино вы ее видите? На ближайшее время нет. Существует... Политическая ситуация сложная, экономическая ситуация сложная, и я считаю, что ну, пока кино, наверное, свернется. Да, и в творческом плане. Ну, наши фильмы, к сожалению, очень от американских, от европейских, ну, от, это от же к... российского Российский. кино тоже. Подивитесь а украинское кино? Чесно кажучи, якщо на зараз ви так питаєте, я навіть не згадаю, який останній фільм я дивилася саме українського кинематографа. Чесно кажучи, прогнозувати так я не зможу, але скажу про те, що було б непогано, адже в нас є гарні кадри, в нас є гарні ідеї, але держава повинна підтримувати наших ну, акторів і продюсерів з тим, щоб вони могли і мали можливість створювати нові нові фільми. А як ви вважаєте, перспектива розвитку українського кінематографу взагалі реальна в Україні? Так, uh, да, якщо на це вложити достатньо грошей. А сколько денег надо примерно? А вот чего не знают, того не знаю. Нужно проводить анализ, нужно подбирать хороших актеров, оплачивать обучение в хороших школах. И тогда в принципе, кинематограф будет развиваться. У нас есть хорошие писатели, талантливые, прошлые, будущие, настоящие. Я думаю, что в принципе возможно развитие у них украинского кинематографа. Дайте мне.